Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ой. Ой, мы шли к нему прямо от города. 5 часов, 6 часов подряд. Нет, 5. Капец. Но это того стоило. Это невероятно. Пока мы шли, нам все время говорили: еще 2 километра, еще парочку, еще парочку. Я не знаю, сколько раз было еще парочку, но мы до него дошли.